2D или 3D? Вечный спор, во всех смыслах. В общем, я довольно часто делал туториалы в 3D, и у меня не было нормального туториала по 2D превью. Прошлый мой туториал был довольно специфичный, и, честно говоря, не очень в итоге получилось. Я думаю, будет лучше. Поэтому сегодня я вам скажу, как сделать вот такую вот превьюшечку в фотошопе. Да, вам понадобится очень мало времени, на самом деле, очень мало всего. И выглядят они, как видите, довольно-таки круто, и погнали. Видео сделано при поддержке Dominant Studio. Это группа такая ВКонтакте, ссылочка в описании. Итак, что нам для этого понадобится, бойс? Очень все просто. Photoshop и все, больше ничего. Ну, конечно, еще Google, чтобы всякие картиночки найти, потому что он всегда нам нужен. Но, тем не менее, вперед. Заходим в Photoshop, нажимаем файл, создать. Выбираем разрешение Full HD, создать. И для начала возьмем и сделаем фон черным, когда он у нас создался. Нажимаем Ctrl и U, то есть Ctrl и G русскую, и яркость в 0. Теперь у нас черный красивенький фон. Нажмем по нему PKM, преобразовать Smart Object. Теперь находим какую-нибудь пикчу для заднего плана. Например, вот такая вот картиночка нам вполне себе подойдет. Берем ее и помещаем в самый низ. Теперь слой, который у нас темненький, сделаем непрозрачность на 50. Или давайте даже где-нибудь на 60, так будет получше. Далее инструмент прямоугольник. Наша задача нарисовать парочку прямоугольников. Так, у меня тут старая настроечка, давайте мы ее уберем. Поставим чистый цвет и обводку уберем нахрен, нам она не нужна. Цвет наших блоков абсолютно неважно какой, я сделаю его темным. Нажимаем Ctrl-T и помещаем его примерно вот так вот. Вполне себе nice. Теперь копируем его и делаем его немножечко потоньше. И наклоняя примерно так же, размещаем рядом. Теперь копируем еще раз, делаем его еще тоньше и также помещаем рядом, наклонив его. Nice. И теперь их оба помещаем чутка поближе. Теперь, зажав Shift, выбираем их всех и нажимаем PKM, объединить фигуры. Теперь это у нас такая вот единая пикча. Если что, потом размер сделаем чутка побольше. Даже давайте прямо сейчас сделаем размер чуть-чуть побольше. Где-нибудь вот так вполне себе подойдет. Теперь наша задача сделать текст. Например, пишем что-нибудь типа, что-то типа играем. Теперь, нажав Ctrl-T и зажав Shift, мы делаем надпись побольше. Шрифт, если что, молот. Нажимаем 2 раза на слово играем. Выбираем наложение градиента. Здесь выбираем вот такого рода градиент. То есть, например, с оранжевого цвета на желтый цвет. Нажимаем ОК, ставим режим наложения нормальный, непрозрачность на 100, масштаб на 100, стиль линейная. В общем, сделаем примерно все так. Далее добавляем тень. Тень нужно добавить довольно-таки гладкую, сделать размер ее побольше, размах тоже побольше, смещение нам делать не нужно. Просто делаем тень побольше, чтобы она была заметна. Вот так вот вполне уже подойдет. Теперь нажимаем редактировать, трансформирование, наклон. И теперь наклоняем текст в сторону наклона наших прямоугольников, чуть-чуть побольше. Теперь копируем этот наш текст, нажав Ctrl-J, перемещаем его вниз. И здесь мы пишем второе наше слово. Играем, воюем. Ну, почему бы и нет. Теперь также делаем этот текст побольше. Итак, на этом этапе вам нужно определиться, какое из этих слов более важно. Например, слово играем более важно или слово воюем более важно. Мы сделаем, что слово играем более важно, поэтому зайдем в воюем, уберем наложение градиента и сделаем наложение цвета. И поставим цвет белый. Таким образом, слово играем выделяется намного сильнее. И люди, которые чисто вот случайно, знаете, там боковым зрением вашу превьюшку увидят, они сразу же зацепятся за слово именно игра. И потом только уже прочитают воюем. Поэтому игра с цветами тоже довольно-таки важная. Более того, юзать именно градиент оранжевый не обязательно. Можно юзать также и синий градиент, и любой другой градиент. Это уже на ваше усмотрение. Далее создаем новый слой. Рисуем прямоугольник. Вы скажете, а зачем этот треугольник? Именно благодаря этому прямоугольнику вы сможете попасть в реалистичный военный экшен, где ты сможешь управлять самолетами, танками и огромными кораблями. Сбивай истребители из зениток, взрывай новейшие танки управляемыми бомбами, уничтожай крейсеры торпедами на воде. Здесь более 1000 единиц военной техники и десятки живописных локаций по всему миру. Здесь нет полосок здоровья, ты можешь обездвижить танк врага, подбив ему гусеницу, или потопить эсминец метким выстрелом в боекомплект. А разрушаемость даст тебе возможность смести любую избушку и обойти врага сквозь бетонную стену. Несмотря на крутую графику, оптимизация в игре хорошая и работает даже не на очень мощном ноутбуке. Вас ждут быстрые каточки, и тебе не придется ждать долго новый бой. Качай War Thunder бесплатно по ссылочке в описании и получай крутые бонусы от меня. Так что вперед, увидимся на полях сражений, комрад. Стоп, что за выделение? Что на меня нашло? Неважно, давайте уберем его и продолжим создавать то, что нам нужно. Убираем новый слой. И теперь наша задача придумать, какую картинку поместить вот в эту вот рамочку справа.
Итак, пускай немножко и не в тему, но я загружу сюда картиночку Варика из Dragon Age. Добавляем ее ровно на слой над прямоугольником, нажимаем ПКМ, создать обтравочную маску. Таким образом у нас персонаж помещается только вот в эту вот рамочку. Так как центр изображения находится от него по левую сторону, а он смотрит вправо, выглядит довольно странно. Давайте нажмем Ctrl-T, его полностью развернем, и теперь он смотрится как-то более-менее в тему, как будто он так смотрит на поле боя, что ли. Также на прямоугольник давайте добавим немножечко тени. Наложим тень, сделаем ее поменьше, понятное дело, что-то вот такое, чтобы она посильнее позволяла выделяться нашему персонажу. Отлично, выглядит уже довольно неплохо, и вот как будет выглядеть наша превьюшка на YouTube. Не так, конечно, но намного получше. Далее, самое важное, вот мы вот сделали все это, выглядит уже неплохо, и в принципе, да, превьюшка прикольная, все дела. Итак, работа выглядит пустовато, но мы это исправим и заполним наши пробелы. Нажимаем вот сюда, Цвет мы выбираем, допустим, оранжевый, нажимаем ПКМ, создать обтравочную маску. И непрозрачность мы уменьшаем где-нибудь на 10, наверное. И вместо обычного делаем прикрытие. Таким образом мы делаем небольшую цветокоррекцию на нашей картиночке, которая находится вот здесь. То есть вот, как вы видите, добавляется небольшая цветокоррекция. Какого цвета делать цветокоррекцию? То есть зеленую, синюю, оранжевую, зависит от вашего изображения. У меня здесь подходит более-менее оранжевый цвет. Он добавляет, как вы видите, такой живости, что ли, картинки выглядят прям, ну, получше. Далее нам нужно еще немножечко добавить деталей, которые улучшат наше изображение. А именно всякие крестики, кружочки, значочки, приколешки всякие. Для этого я из группы Dominant Studio скачаю Thumbnail Pack. Юзать именно этот пак далеко не обязательно, но в чем его смысл? Здесь находятся всякие смайлики, типа рожицы, находятся всякие эффектики, всякие мазки краской, стрелочки, не стрелочки, в общем, всякое полезное именно для самих уже превьюшечек. То есть, например, берем вот эту вот стрелочку, перемещаем ее на нашу работу, подгоняем ее где-нибудь, подгоняем ее по размерам, окей, смотрится, да? И добавляем еще какие-нибудь плюшечки, типа, например, вот такого вот эффекта. Перемещаем его опять же на работу, настраиваем его местоположение, меняем его форму, помещаем его куда поудобнее, а именно пониже. Нажимаем Ctrl-J, копируем, перемещаем его вверх, опять же меняем его форму, чтобы не было похоже, что это копия снизу. Нажав на него 2 раза, выберем наложение цвета и выберем оранжевый, потому что у нас сверху оранжевый текст. На самом деле даже удалю эту стрелочку, ну ее нахрен. Смотрится довольно неплохо. Опять же, это довольно рандомные эффекты, которые пришли мне в голову. Сюда можно напихать всякие крестики, всякие прикольные штучки, которые помогут сделать вашу работу поинтереснее. Типа вот я нашел эти крестики в этом же паке. Делаем то же самое наложение цветов. Копируем еще одни эти крестики и переводим их вниз. Только наложение цветов мы уже, пожалуй, уберем. Ну и выглядит довольно уже хорошо. Превьюшка у нас, скажем так, наполнена цветами, наполнена всякими эффектами и выглядит довольно свежо. Надпись видна четко даже в самом маленьком размере. Персонаж виден четко, потому что мы его выделили цветокоррекцией и выделили то, что он здесь находится благодаря вот этому вот эффекту. В общем, все, что нам нужно, мы видим, все, что нам нужно, у нас есть. Так что, опять же, все, что вас сейчас ограничивает, это ваша фантазия. Вы можете добавить любой текст. Вы можете обыграть это как хотите. Вы можете делать эти прямоугольники не справа, а слева, или даже сверху, или даже снизу. Вы можете делать это хоть как. Я вам показал лишь пример, как это делается. Исходников я вам давать не буду. Вы все найдете и сделаете сами, я в вас верю. Это довольно просто, это очень простая превьюшка. Кроме того, после того, как вы все это сделали, вы можете сделать цветокоррекцию. Я лично делаю цветокор через Magic Bullet Lux. Это такая специальная софтина, которая заточена под цветокоррекцию. Ну давайте сначала сохраним нашу превьюшку. Нажимаем файл, экспортировать, сохранить для веб. Сохранить, называем как-то и все. И у нас файл сохранен. Превью довольно топовое, довольно простое и довольно крутое. В итоге после обработки получилось что-то вот такое. Вы скажете, почему ты не показываешь, как обработать? А смысла нету, это определенно не обязательная часть этого туториала. Плюс у меня уже был туториал по Magic Bullet Lux, ссылочка на него будет в описании. Тем не менее, вот такая превьюшка у нас получилась буквально-таки за 5 минут. После этого сохраняйте вашу работу в PSD файле и уже в будущем сможете заходить, менять текст, менять эту картиночку и менять картиночку в заднем плане и все. Вам не понадобится делать все заново, вы уже сможете просто создавать на вашей готовой заготовочке. Ну вот такая вот фигня. Главное, мой вам совет, опять же, гонитесь за уникальностью и постарайтесь реализовать этот туториал более-менее уникально. Если я буду видеть ваши превьюшки на YouTube, я буду рад, которые будут сделаны именно по этому туториалу, я имею в виду. Но я буду очень рад, если вы сделаете из этого туториала не просто копию, копирочку, а что-то крутое. И в этом я вам пожелаю удачи. А на этом все. Мы сделали крутую превьюшечку буквально-таки за несколько минут. Ну серьезно,
чуваки, если делать это без моих объяснений и так далее, и уже привыкнуть ко всему этому, это делается за 2-3 минуты. Просто накидали эффектов, накидали плюшек, накидали картинок, бац, готово. Просто, да? Я считаю, очень. Так что, если вам понравилось это видео, ставьте лайк на этот видос. Если вы наберете много лайков, а именно, допустим, давайте 2000 лайков очень-очень-очень быстро на этом видосе, уже завтра выйдет еще один новый видос. Да, именно. Поэтому поддержите этот видос лайком. Если прямо за сегодня, в течение, там, не знаю, часов 15-10, вы наберете 2 косаря лайков, прямо завтра выйдет еще один видос. Так что все зависит от вас. Чем больше лайков, тем быстрее будут выходить видосы. Так что давайте, поставьте лайк на это видео, будет новый видос уже завтра. И также напишите в комментариях слово «превью», чтобы я понял, что вы реально крутой чел, который смотрит мои видео до самого конца. Мне будет очень и очень приятно. Да и у вас появится шанс попасть в начало моего нового видео, как было с топ-комментарием в начале этого видео. Ведь я выбираю рандомный коммент из своих комментариев и вставляю его в начало видоса. Но не именно рандомный, а тот, который реально крутой. Подписывайтесь на канал, если вы этого еще не сделали. Странно, почему вы еще не подписались? Вперед, чуваки. И смотрите еще эти 2 видосика. Что слева, что справа. И посередине кнопочка, они довольно приятные. Нажмите, посмотрите. А с вами был я. Откланяюсь. И скоро уже увидимся, братишки. Пока.